Привет всем! В этом видео я вам покажу, как я готовлю тушеную капусту из картошкой и почеревиной в одной кастрюле. Получается очень быстро, очень вкусное блюдо, можно сказать, на скорую руку. Все ингредиенты есть в описании под видео, или остановите видео и прочитайте. Здесь я уже все нарезала. Лук, белокочанную капусту, морковь, натерла на терке крупной и подчеревину нарезала. В глубокую сковороду или в кастрюлю с толстым дном нужно налить одну столовую ложку растительного масла. Разогреть, положить подчеревину и немножко ее обжарить. Когда подчеревина обжарилась, Добавить картошку, нарезанную кубиками. Вот такими средними кубиками нарезать. И жарить картошку вместе с подчеревиной до плюс-минус золотистого цвета. Не солить. Картошка должна получиться более-менее вот так, как на видео. Потом добавить лук. Лук посолить. И жарить где-то одну-две минуты. После этого добавить морковь тертую. И тоже все вместе обжаривать 2-3 минуты. Картошку, почеревину, лук и морковь. Немножко протушилось все. Положить нарезанную белокочанную капусту. Здесь у меня половину кочана. Из специй я ложу карри. Черный перец, петрушка, свежая, мелко нарезанная и сушеный укроп. Все перемешать. Накрыть плотно крышкой и готовить на самом маленьком огне. Иногда нужно помешивать. Воду я не добавляю. Так как карри соленый, я тоже не солю. И той соли, что я, я даю в лук, достаточно. Потом положить лавровый листок в самом конце, еще пять минут потушить и готово. Выложить на тарелке, украсить веточкой петрушки и приятного аппетита. Смотрите мои другие видео. Комментируйте. Всем удачи, здоровья. Пока.